Добро пожаловать на курс «Педагогические технологии». Представляю вашему вниманию лекцию на тему «Педагогические технологии в современном образовательном процессе». Лекция познакомит вас с понятием педагогической технологии. Мы рассмотрим признаки педагогической технологии, классификацию педагогических технологий, изучим модель анализа и описание педагогических технологий. И на каждом нашем занятии вы будете знакомиться с различными интерактивными педагогическими технологиями, которые вы сможете применить в будущей педагогической деятельности. Итак, рассмотрим первый вопрос – понятие педагогической технологии. Вообще в педагогике мы часто встречаем понятия метод, методика, метод обучения, методика воспитания, педагогическая технология, технология обучения и другие понятия. И поэтому следует разобраться в их сущности. Метод обучения – это способ взаимодействия педагога и учащихся. А методика в узком смысле определяется как совокупность методов обучения или воспитания, направленных на решение педагогической задачи. Не вдаваясь в подробный анализ этого понятия, отметим, что эффективность использования методики зависит от многих факторов. От того, насколько разработана сама теория, на которой базируется методика, от ясности и точности методических рекомендаций ее использования, а главное от уровня педагогического мастерства и творчества самого преподавателя. Другое ключевое понятие – технология. Технология с греческого дословно искусство, мастерство, умение, методика, способ производства. И если дать определение применительно к производству продукции, то технология – это совокупность приемов и способов получения, обработки или переработки сырья, материалов, полуфабрикатов или изделий, осуществляемых в различных отраслях промышленности. Исходя из этого, можно констатировать, что технология – это характеристика целостного, завершенного процесса. Во-вторых, технология объективно представляет собой систему методов и средств целенаправленного изменения состояния объекта. И в-третьих, технология обеспечивает устойчивую, гарантированную эффективность некоторой производственной деятельности. Применительно к характеристике педагогической технологии указанные признаки необходимы, но недостаточны. Следует отметить, что в производственной технологии определено все: материал, из которого изготавливается изделие, его качество, количество и тому подобное. Поэтому четко разработанный пошаговый технологический процесс действительно может гарантированно привести к запланируемому результату. Однако материал, с которым работает педагог, неоднороден по своим характеристикам и в связи с этим непредсказуем по ответным реакциям на стандартное педагогическое воздействие. Таким образом, само по себе применение чистой технологии не гарантирует результата. Педагог не может быть, так сказать, чистым технологом. Необходимо то, что может очеловечить эти самые технологические приемы. Таким образом, методика предполагает индивидуализацию и дифференциацию технологий. То есть педагог должен учитывать индивидуальные особенности учащихся, их возраст, умственные способности и так далее. Таким образом, методика – это система научно обоснованных методов, правил и приемов обучения. Например, может идти речь о методике преподавания информатики, методике преподавания русского языка, литературы и так далее.
Итак, методика предусматривает разнообразие, вариативность способов реализации теоретических положений и не предполагает гарантированности достижения цели. В большей степени методика ориентирована на педагогов и учителей. Если говорить о технологии, то технологии ориентированы на учащихся. И технология – это всегда проработанность и алгоритмизация конкретных действий, начиная с постановки целей, определенность и четкость этапов, шагов, операций, ведущих к цели. В отличие от метода обучения, технологией может являться только то, что поддается точному описанию и алгоритмизации. И на слайде эти ключевые аспекты технологии мы высветили. Итак, еще раз ключевое определение. Технологии – это проработанность и алгоритмизация конкретных действий, определенность и четкость этапов, шагов, операций, ведущих к цели. Таким образом, термины теория, методика, технология освещают разные грани педагогического процесса. Теория отвечает на вопрос «зачем делать?», технология отвечает на вопрос «что делать?», а методика отвечает на вопрос «как делать?». Приведем ряд наиболее распространенных формулировок термина «педагогическая технология». К примеру, педагогическая технология – это системная совокупность и порядок функционирования всех личностных, инструментальных и методологических средств, используемых для достижения педагогических целей. Автор определения Кларин. Существует множество определений. Вот, к примеру, второе из них, которое, на наш взгляд, одно из наиболее оптимальных, определение приведено Селевко Германом Константиновичем. Итак, педагогическая технология – это система функционирования всех компонентов педагогического процесса, построенная на научной основе, запрограммированная во времени и в пространстве и приводящая к намеченным результатам. Еще одно определение хочется привести. Автор Сластёнин Виталий Александрович. Педагогическая технология подразумевает упорядоченную совокупность действий, операций и процедур, инструментально обеспечивающих достижение прогнозируемого результата в изменяющихся условиях образовательного процесса. И хочется привести еще одно определение, оно не отражено на слайдах, но тоже является одним из интересных. Педагогическая технология – это продуманная во всех деталях модель совместной педагогической деятельности по проектированию, организации и проведению учебного процесса с безусловным обеспечением комфортных условий для учащихся и учителя. Таким образом, понятие педагогическая технология может рассматриваться в трех аспектах. Во-первых, в научном аспекте, как часть педагогической науки, изучающая и разрабатывающая цели, содержание и методы обучения и проектирующая педагогические процессы. Во-вторых, может рассматриваться в процессуальном аспекте, то есть педагогическая технология предполагает описание алгоритм процесса, совокупность целей, содержания, методов и средств достижения планируемых результатов обучения. В данном случае основу педагогической технологии составляет процесс взаимодействия. И в-третьих, в деятельностном аспекте педагогической технологии предполагает осуществление
педагогического процесса, функционирования всех личностных, инструментальных и методологических педагогических средств. Рассмотрим второй вопрос – признаки педагогической технологии. Анализируя зарубежные исследования по проблеме педагогических технологий, Михаил Владимирович Кларин выделил следующие важные признаки и элементы педагогической технологии. Во-первых, специфика педагогической технологии состоит в том, что в ней конструируется и осуществляется такой учебный процесс, который должен гарантировать достижение поставленных целей. Во-вторых, ключом к пониманию технологического построения учебного процесса является последовательная ориентация на четко поставленные цели. И в-третьих, точное определение эталона, критерия полного усвоения для всего курса является важнейшим моментом в работе по данной системе. То есть педагогическая технология ориентирована на достижение поставленных целей. Второй ключевой признак – это последовательность в достижении цели. И третий ключевой признак – наличие критериев, наличие определенного эталона, критерия, по которому можно судить о полном усвоении всего курса. И в связи с этим возникает два вопроса. Педагогическая деятельность – это процесс постоянного творчества. И, как уже было отмечено на предыдущем слайде, технология – это четкая последовательность действий. И первый вопрос – требует ли технологичный процесс обучения творческих усилий со стороны педагогов? И возникает второй вопрос – можно ли сделать технологичным процесс воспитания? Очевидно, что даже традиционный педагогический процесс с трудом поддается технологизации. В нем большую роль играют случайность, незапланированные ситуации. Преподавателю необходимо быстро реагировать на возникшие педагогические ситуации, то есть быть готовым к импровизации, к ситуативным действиям. И вызывает сомнение возможность создания таких технологий обучения, которые бы позволили сделать педагогический процесс полностью независимым от личности преподавателя. Поскольку в основе его действий всегда лежат определенные установки, отношения, которые могут не совпадать с целями и принципами, реализуемыми данными технологиями. Отсюда вывод. Педагогическая технология должна быть достаточно гибкой, предусматривающей варианты возникающих педагогических ситуаций и адекватные им способы реагирования. Кроме того, сложности в реализации технологий воспитания объясняются особенностями воспитания. Во-первых, воспитание носит целостный характер, его трудно расчленить на составляющие, а значит трудно создать некий алгоритм действия воспитателя. Во-вторых, воспитание – процесс многофакторный, и это тоже как бы затрудняет технологизацию воспитательного процесса, поскольку на воспитание влияют различные факторы, например, семья, окружение, друзья, улица, средства массовой информации и так далее. В-третьих, действия субъектов воспитания трудно предсказуемы. И в-четвертых, цель и задача воспитания чаще всего связаны с абстрактными категориями, такими как духовность, отношения, нравственность и так далее. Возвращаемся к признакам педагогической технологии. И сейчас мы рассмотрим некоторые из них.
В педагогической литературе признаки педагогической технологии еще называются как критериями технологичности. Итак, критерии технологичности. Первый признак, первый критерий – целенаправленность. Как отмечал Кларин, специфика педагогической технологии состоит в том, что в ней конструируется и осуществляется такой учебный процесс, который должен гарантировать достижение поставленных целей. Имеется в виду, что технология предполагает четкое формулирование целей, гарантированно приводящих к достижению результата. Второй признак – концептуальность. Педагогической технологии должна быть присуща опора на определенную научную концепцию. Педагогическая технология разрабатывается под конкретный педагогический замысел, в основе которого лежит философская позиция автора. Следующий признак или критерий технологичности – процессуальность. То есть, как мы уже говорили, педагогическая технология представляет собой процесс, педагогический процесс взаимодействия педагога и учащихся. То есть в основе педагогической технологии процесс взаимодействия. И современные педагогические технологии преимущественно интерактивные технологии. То есть интеракт от английского находиться во взаимодействии, общаться. И в следующих лекциях мы будем рассматривать множество различных технологий, преимущественно интерактивного характера. Следующие критерии технологичности. Следующий критерий – системность. Педагогическая технология должна обладать всеми признаками системы, то есть логикой педагогического процесса, взаимосвязью всех его частей, целостностью. Напомню вам признаки системы. Это взаимосвязь компонентов системы, структура и целостность. Следующий критерий технологичности – организационность. Организационность предполагает упорядоченность во времени и в пространстве. Еще один признак педагогической технологии – управляемость. Управляемость предполагает возможность целеполагания, планирования, проектирования процесса обучения, поэтапной диагностики, варьирования средствами и методами с целью коррекции результатов. То есть педагогические технологии – это система средств, методов организации и управления учебно-воспитательным процессом. Далее, следующий критерий технологичности – эффективность. Педагогические технологии должны гарантировать достижение определенного стандарта обучения, то есть являться эффективными по результатам и оптимальными по затратам. Следующий признак – воспроизводимость. Воспроизводимость подразумевает возможность применения педагогической технологии в других однотипных образовательных учреждениях, другими субъектами, другими педагогами. То есть воспроизводимость – это возможность повторения технологии любым преподавателем. Также необходимый признак педагогической технологии – это оптимальность. Оптимальность педагогической технологии подразумевает достижение максимально возможного результата минимальными средствами. Таким образом, в качестве признаков педагогической технологии являются системность, научность, структурированность, управляемость, эффективность, воспроизводимость, организационность, оптимальность, концептуальность.
И все эти признаки технологии также принято их называть критериями технологичности. Рассмотрим третий вопрос – классификация педагогических технологий. Классификация педагогических технологий выступает в качестве важнейшей исследовательской задачи теории педагогических систем. Герман Константинович Селевко за основу классификации педагогических технологий берет следующие параметры. Первое – это уровень применения. Второе – философская основа. Третье – методологический подход. Четвертое – ведущий фактор развития личности. Пятое – научная концепция, механизм передачи и освоения опыта. Шестое – ориентация на личностные сферы и структуры индивида. Седьмое – характер, содержания и структуры. Восьмое – основной вид социально-педагогической деятельности. Девятое – тип управления учебно-воспитательным процессом. Десятое – преобладающие методы и способы. 11. Организационные формы. 12. Средства обучения. 13. Подход к ребенку и ориентация педагогического взаимодействия. 14. Направление модернизации. Рассмотрим, какие конкретно педагогические технологии включают каждая из представленных групп. К примеру, по уровню и характеру применения выделяют социально-педагогические технологии, общепедагогические, отраслевые, частнопредметные, модульные, локальные, узкометодические, микротехнологии, монотехнологии, политехнологии и другие. По философской основе выделяют материалистические и идеалистические, диалектические и метафизические, технократические, гуманистические, природосообразные, прагматические, религиозные и другие. По основному методологическому подходу выделяют такие технологии, как системные педагогические технологии, комплексные, интегральные, групповые, гуманистические, природосообразные, индивидуальные, знаниевые, ценностные, компетентностные, личностно-ориентированные педагогические технологии, практикоориентированные, деятельностные, социокультурные, информационные, коммуникативные, синергетические, творческие, исследовательские, поисковые и многие другие технологии. По ведущему фактору развития выделяют биогенные, социогенные, психогенные. По научной концепции, по механизму передачи и освоения опыта выделяют ассоциативно-рефлекторные технологии, технологии развивающего обучения и воспитания, деятельностные технологии, когнитивные технологии и другие. По ориентации на личностные сферы и структуры ребенка выделяют информационные, операционные, технологии саморазвития, нравственно-эстетические технологии, действенно-практические, творческие, технологии физического развития и компетентностно-ориентированные технологии.
По характеру содержания и структуры рассматривают гуманитарные, технократические, воспитательные, общекультурные, общеобразовательные, конкретно предметные, разносторонние технологии. По виду социально-педагогической деятельности принято рассматривать обучающие, воспитающие, развивающие технологии, технологии поддержки или же сопровождения, технологии социализации, адаптации, технологии управления, технологии диагностики или мониторинга, психолого-педагогические технологии, социально-педагогические, культурологические и многие другие. По преобладающим методам и способам обучения выделяют репродуктивные технологии, объяснительно-иллюстративные, технологии убеждения, проблемные технологии, поисковые, исследовательские, творческие, игровые, практические, диалогические, коммуникативные, развивающие технологии и многие-многие другие. Также по типу управления учебно-воспитательным процессом выделяют классическое традиционное обучение, классическое лекционное вербальное обучение, система малых групп, современное традиционное обучение, индивидуальное обучение, система консультант, программное программированное обучение, самоуправление и так далее. Также по организационным формам выделяют такие технологии, как классно-урочные, альтернативные, индивидуальные, технологии коллективных способов деятельности, технологии дифференциации и другие. И по преобладанию средств обучения можно рассматривать вербальные, аудиовизуальное, программированное обучение, компьютерные технологии и другие технологии. Нас интересует классификация технологий, то есть в большей степени интересует классификация технологий по направлению модернизации традиционной системы. По направлению модернизации традиционной системы можно выделить следующие группы технологий. Первая группа – это педагогические технологии на основе гуманизации и демократизации педагогических отношений. Это технологии с процессуальной ориентацией, приоритетом личностных отношений, приоритетом индивидуального подхода, нежестким демократическим управлением и яркой гуманистической направленностью содержания. К этой группе технологий относятся, например, педагогика сотрудничества или же гуманно-личностные технологии Амонашвили и многие другие технологии, естественно. Вторая группа технологий – педагогические технологии на основе активизации и интенсификации деятельности учащихся. Примерами таких технологий являются игровые технологии, проблемное обучение, технологии обучения на основе конспектов опорных сигналов Шаталова, коммуникативное обучение и другие технологии. Третья технология – педагогические технологии на основе эффективности организации и управления процессом обучения. К этой группе педагогических технологий следует отнести программированное обучение, технологии дифференцированного обучения, технологии индивидуализации обучения, групповые и коллективные способы обучения, компьютерные и информационные технологии. Также по направлению модернизации традиционной системы выделяют педагогические технологии на основе методического усовершенствования и дидактического реконструирования учебного материала. К этой группе технологий относят укрупнение дидактических единиц,
технологии диалога культур, технология реализации теории поэтапного формирования умственных действий и другие технологии. Также по направлению модернизации традиционной системы выделяют природосообразные технологии, которые используют методы народной педагогики, опираются на естественные процессы развития личности учащегося, альтернативные технологии, например, вальдорфская педагогика Штейнера, технологии свободного труда Фарине, технологии вероятностного образования и другие. И также по направлению модернизации традиционной системы включают такие технологии, которые называются комплексными политехнологиями. Это многие из систем авторских школ, например, русская школа Гончарова, школа для всех Ямбурга, школа Парк и многие другие технологии. По уровню и характеру применения образовательные технологии образуют вертикальную структуру иерархию, которая включает метатехнологии, макротехнологии, мезотехнологии и микротехнологии, а также горизонтальный ряд, который включает монотехнологии, политехнологии, гибкие и проникающие технологии. Метатехнологии представляют образовательный процесс на уровне реализации социальной политики в области просвещения. Это общепедагогические, общедидактические, общевоспитательные технологии, которые охватывают целостный образовательный процесс в стране, регионе, учебном заведении. Примерами здесь могут служить технология развивающего обучения, технология управления качеством образования в регионе, технология воспитательной работы в образовательном учреждении. Макротехнологии или отраслевые педагогические технологии охватывают деятельность в рамках какой-либо образовательной отрасли, области, направления обучения или воспитания, учебной дисциплины. Примерами здесь могут служить технология преподавания учебного предмета, технология компенсирующего обучения и другие. Мезотехнологии, или же их еще называют модульно-локальные технологии, представляют собой технологии осуществления отдельных частей, модулей учебно-воспитательного процесса, направленные на решение частных, локальных, дидактических, методических или воспитательных задач. Примерами могут служить технологии отдельных видов деятельности субъектов и объектов, технологии изучения конкретной темы, технологии урока, технологии усвоения, повторения или контроля знаний. Микротехнологии – это технологии, направленные на решение узких оперативных задач и относящиеся к индивидуальному взаимодействию или самовоздействию субъектов педагогического процесса. Примерами здесь могут служить технологии формирования навыков письма, тренингов по коррекции отдельных качеств человека и так далее. Горизонтальная иерархия педагогических технологий содержит три основных аспекта. Первый аспект – научный. Технология является научно разработанным, разрабатываемым решением определенной проблемы, основывающимся на достижениях педагогической теории и передовой практики. Второй аспект – формально-описательный. Технология представляется моделью, описанием целей, содержания, методов и средств
алгоритмов действий, применяемых для достижения планируемых результатов. И третий аспект – процессуально-действенный. Технология есть сам процесс осуществления деятельности объектов и субъектов, их целеполагания, планирования, организацию, реализацию целей и анализ результатов. Таким образом, педагогическая технология функционирует и в качестве науки, то есть как область педагогической теории, исследующей и проектирующей наиболее рациональные пути обучения, и в качестве системы алгоритмов, способов и регулятивов деятельности, и в качестве реального процесса обучения и воспитания. Она может быть представлена либо всем комплексом своих аспектов, либо научной разработкой, проектом, концепцией, а также описанием программы действий или реально осуществляющимся на практике процессом.